порядку по предприятиям. Коммунальное предприятие, рыночная торговля и парковка. Есть у нас директор. Владимир Витальевич, выводы сделали. Сделал все, что надо было Вы лампу повесили? Конечно. Вы не повесили лампу в коридоре, куда к вам идти? Там можно убиться. Дальше рекомендации. У вас в штат расписания включены лишние лица. Я советую обращаться с соответствующим, ну, в принципе, сами управлять предприятием, потому что когда хотят истребовать документы коммунальных предприятий, то говорят, что не имеют права, потому что они самостоятельны в соответствии с гражданским кодексом. Когда принимают решение о том, что денег дать, то говорят, что они не самостоятельны. Вы самостоятельно в плане принятия решений по поводу численности, оптимизации, пожалуйста, принимайте, если надо согласование там со мной, еще раз я поддерживаю, я вижу, у вас там есть возможности для сокращения численности. И в перспективе что-нибудь скажите, потому что в силу особенностей экономической ситуации в стране это сказывается и на ваших предприятиях. Тем не менее, вы в плюсах практически единственных, кто в плюсах. И более-менее ситуация стабильна. Там, нет, Владимир, я понимаю, значит, там есть вопросы, связанные с общениями с вашими потребителями. Ну, мы с вами встречались уже на рынке. Вы помните, что я вам сказал, что потребители ваших услуг это работники, рынка, предприниматели, которые торгуют на рынке. Они работают в сложных условиях. Ситуация рыночная такова, что реализации упали в магазинах и на рынках в несколько раз, в несколько раз. Соответственно, естественно, доходы упали, и так далее, и так далее. Им тяжело, они находятся в состоянии, там, скажем, нервного. Вот, и поэтому, пожалуйста, с ними относитесь соответствующим образом, потому что все-таки они ваши, ваши клиенты, ваши потребители, ваши услуги. Перспективы вашего рынка, что вы видите, куда мы идем. Я, я понимаю, кстати, инвестиций не было на рынке, вы не спросите инвестиций, выживайте как, как можете. Вот, я понимаю, что надо туда вкладывать деньги, потому что рынок пока есть, рынок существует, там есть смысл вкладывать инвестиции, но вы все-таки видите направление движения, куда двигаться. Значит, Владимир Александрович, сейчас вот перед то есть да. перед входом да. в это всегда тяжелое время у нас, значит, я свои основные задачи вижу максимальное сохранение этих людей, которые там работают, потому как это платежики единого налога, это наши люди, которые пополняют государственный бюджет. Со своей, вы стороны, вы со своей стороны, все, что я могу сделать, это максимально ну, продлить работу предприятия на тарифах, которые были, ну, были бы безболезненными для них. Я могу сказать, что я пришел на свою должность, собрал собрание и пообещал два года назад о том, что я не трону тарифы, которые, которые представители рынка опротестовали в суде на тот момент. Мы не пошли на увеличение тарифа и остались на этом тарифе. Этот тариф, я думаю, что может быть самый низкий сейчас в Украине. Какого он действует? Он действует, они платят с 2011 года рубль 50 за квадратный метр за 26 дней в месяц и более того мы принимаем больничные листы людей когда они болеют и значит они не оплачивают услуги рынка за те дни когда болеют то есть ну максимально либеральное отношение к людям есть тенденция уход сдача документов буквально с каждым встречаюсь уговариваю подумать, потерпеть, отложить, не демонтировать торговые точки, потому что каждый демонтированный киоск, он для тех, кто там стоит рядом, он является как бы сигналом сделать то же самое. Вот. Жду, что кто-то вернется. Есть люди, которые вернулись, которые уезжали в Россию, в Польшу. Есть люди, которых я уговорил не трогать торговые точки, и они вернулись. То есть моя задача сейчас максимально сохранить этих людей. 16 год, эти мысли послушать нашего руководства скажем там, рейска, который ожидает, что в 16-м году начнется, начнется... давайте мы не будем в этой мысли, мы освоим Значит, мы надеемся, я надеюсь на то, что начнет улучшиться финансовая ситуация в городе и естественно увеличится Владимир у вас основания есть, у вас есть исследования нет Давайте таким образом. То есть, э, сохранение тарифов, скорее всего, поддерживается вашей дело, в связи с тем, что люди, которые получают тарифы, забывают законы экономики, в соответствии с которым рост цен приводит к падению спроса, кто не понимает до сих пор. И есть точка, при которой вообще спрос практически будет стремиться к нулю, если вы будете бесконечно стремиться к росту тарифов. Это законы экономики. Кроме того, накладывается ситуация общеэкономическая, макроэкономическая показатель, которая приводит к тому, что увеличение тарифа вообще приведет даже устойчивой системы такова, что буквально 10 копеек уже влияет на реализацию услуг. Владимир, я вас услышал. Я пока вижу вариант какой-то экономии с точки зрения ваших затрат, условно постоянных. Я понимаю, что зарплата директора устанавливается контрактом. Ну, не все у нас получают такую зарплату. Главный бухгалтер там есть. Если нет главного бухгалтера, в конце концов, эти обязанности можете вы сами нести, а использовать для консультации бухгалтера по договору. Вы знаете схему. Содержать главного бухгалтера для рынка, где тут работает всего несколько человек, ну, дороговато. Потому что частные предприниматели, если вы не знаете, используют по договору бухгалтера, который обслуживает несколько, много частных предпринимателей. Я вас услышал. Спасибо за понимание, спасибо, что вы они поддержите лампочку, экономку там у себя сделать, потому что там нужно убиться. Я все. обещал вас я все сделано. Нет, он вот там у себя в кабинете, я к вам поношу, туда высокося.